Вот царица Вриндавана с тех пор, когда одна Манджари по имени Рупа наполнила мои глаза светом на Враджабуме, а сильно пожелала увидеть красную краску на твоих лотосных стопах. О, Queen of Vrindavana, ever since some Manjari named Rupa filled my eyes with light of Vrajabhumi, I have strongly desired to see the red lock of your lotus feet. Я вспоминаю, как Гаранга Сундара, он комментирует, как он объясняет, или делится, правильно сказать. Он начинает с первых слов, то, как Туласи Манджари обращается к Шримати Радхарани. Он здесь, она называет ее царицей Вриндавана. Царица означает та, у которой все есть, которая всем заправляет, она главная в Вриндаване. Now I remember how Gauranga Sundara is started to explain what we are reading. Vilapus Manjilo Shiradara Sudanidhi, he is first looking on the first words, how Tulsi Manjari or Raghunandas Goswami or Prabhupada Saraswami addressing to Srimati Radhika. And here she is addressed as the Queen of Vrindavana, Radha Rani. Rani means queen, means who is completely means mean all Raj under her control, means all the kingdom of love completely under her control. С тех пор, когда одна Манджари по имени Рупа наполнила мои глаза светом во Враджабхуме, я сильно пожелала увидеть красную краску на твоих лотосных стопах. And then since some Manjari named Rupa filled my eyes with light of this light in Враджабхуме, I have strongly desired to see the red lag on your lotus feet. Комментарий. В предыдущем стихе Шрила Рагунатха обрел очень сладостное видение Шукла Абисара. In the previous verse, Шрила Рагунатха attained a very sweet vision of Шриматис Шукла Абисара. Как здесь написано в скобочках, свидание в полнолунную ночь. Шукла означает светлая. Светлая луна есть. Кришна Пакша есть Шукла Пакша. Светлая луна. Абисара это когда Радика идет на встречу, на свидание с Кришной. Когда это видение исчезает, он испытывает нестерпимую боль в разлуке. А? Хорошо. Да, да. Так, я прочел сейчас. Свидание в And then this vision vanished. He experienced intolerable pain of separation. Когда это видео исчезает, он испытывает нестерпимую боль. But he is Jai Krishna. He is translating into Japanese. And also Sundaram is here. Kishori Didi here. And Brad Makini. the more bliss was felt during the more
misery is felt during separation. Чем больше блаженства было испытано во время союза, тем больше страдания ощущается во время разлуки. Sugata, can we turn camera to you? Camera to you. Whatever want to listen to you, if you are in difficulty. Okay. If they want, I will just come. Yeah, they have the right things. Okay, understood. When you explain, I will turn camera to you. The maid servants of Sri Radha are embodiment of devotional service. Yeah, so maid servant of Radhika is meant for devotional service. This is the maid servant nature, to make devotional service. Without devotion means no maid servant. Who has no devotion, and maid servant will not a controller. Mm-hmm. Has to be servant. Service mood. Two things. Then he can be a maid servant. Шри Гурудев говорит, да, служанки, они воплощение преданного служения. То есть они воплощают в себе преданность. Они не те, кто управляет, не те, кто контролирует. Они служат. Служанки Шри Радхи являются воплощением преданного служения. And then they are deprived of that service. They are feeling so much pain. И когда они утрачивают это служение, то испытывают так много боли. Only the merciful glance of Swamini can revive the maid servant. Только лишь милостивый взгляд Свамини может вернуть к жизни служанку. Even in this stage of practice, a devotee must have some experience of this. Даже на уровне практики преданный должен обладать определенным опытом этого. Then there is no experience, bhajana can be called lifeless. А когда нет такого опыта, bhajan можно назвать безжизненным. If they have service and bhajan, two things are. If the service is not doing, then they don't like to do bhajan. This is the. But without bhajan, service also difficult. No, the test could not be. Шри Гурудев говорит, что эти два момента, то есть эти два направления вместе идут, то есть служение и bhajan. Если нет служения здесь, в садхакадехе, то нет bhajan. Then this will be patient. I do selfless service and I do with some interest. То есть есть разница между тем, чтобы совершать бескорыстное служение и совершать действия с каким-то, то есть внешне выглядящим как служение, но имеющим какой-то собственный интерес. If there is no service mode, then like I'm working something. Когда нет настроения служения, то это просто превращается в работу. बहुत कुछ किया जाना चाहता है हम तो
रसोई से जो एक लड़का है रसोई का काम अभी बहुत कम है और एक बाबा है ना रसोई में I'm continuing. I'm chanting the holy name, but I don't relish the sweetness of the name. Я воспеваю святое имя, но я не наслаждаюсь сладостью имени. Brother, excuse me here. I am chanting holy name, but I do not relish sweetness of name. Means no sambandha. I'm not seeing what I'm doing in service. Then I feel bored. Then I have material desires. То есть это означает, что преданный, который занят такой внешней деятельностью, выглядит как преданное служение, в этот момент испытывает связь с этим. Поэтому вы думаете, как это работает? То, что сейчас еще будет. I am performing all items of devotion, like hearing, chanting, and deity worship, just like a machine. Я воспеваю святое имя. Я исполняю все ритуалы преданности, такие как слушание, воспевание и поклонение Божеству, но машинальным образом. In Srimad Bhagavatam, it is said, just as the body is nourished, strengthened, and relieved from hunger by every mouthful of food, what they take, devotion, experience of God, and renunciation of sense gratification, all the periods simultaneously when we do bhajan. Шримад Бхагаватам говорится, как тело насыщается, получает силу и освобождается от голода с каждой порцией принятой пищи, так же и преданность, опыт Господа и отречение от чувственного удовлетворения приходят одновременно в то время, когда мы исполняем бхаджан. Here is quotation from Srimad Bhagavatam 11.2.42. То есть это цитата из Шримад Бхагаватам 11.2.42. Здесь говорится, что одновременно приходит результат. Сейчас. Преданность, то есть преданность служения. Опыт Господа, опыт Господа, это означает непосредственно опыт восприятия, что девата, и как следствие отречения от чувства наслаждения. And we, here in these words of Srimad Bhagavatam, it's written, but simultaneously three results come in, three ekakala. In one time, three results come in. Devotion, bhakti, experience of God, parishana bhava. This means devotee can experience by his divine sense his ishtadevata and renunciation of sense gratification. Virakti. All appear simultaneously when we do bhajan. There is no there is no shortage of helpers on the path of devotion. Нет недостатков помощников на пути преданности, даже если преданный.
even if devotee fails, there are always people behind him what will pick him up. Даже если преданный падает, то всегда найдется кто-то позади него, кто подстрахует. То есть лучше получается, лучше, даже если ты как-то не уверен в себе, лучше все равно сделать, потому что кто-то в любом случае подстрахует. The devas pray as follows to Shri Krishna in his mother's womb. Полубоги молились следующим образом Шри Кришне, находящимся в утробе матери. О, Мадхава, the devotee can never fall from the path of sadhana like the dry scholars and proud and offensive persons. Преданный никогда не может упасть, сойти с пути садханы, как это могут сделать сухие философы, гордые и оскорбительные личности. What we discussed in the previous Bhagavata verse. Это мы обсуждали в предыдущем стихе Бхагавата. And offensive person can просто не закончил. Because they are bound by love for you. Преданный никогда не может упасть или сойти с пути садханы, поскольку они связаны любовью к тебе. О, Lord, you are always protecting them, so they fiercely step over the heads of all different obstacles and become blessed by attaining the service of your lotus feet. О, Господь, ты всегда защищаешь их, поскольку они бесстрашно перешагивают через головы всех разнообразных препятствий и достигают благословения служения твоим лотосным стопам. Ананда Сабач Махарадж for such devotees using term Бхактавира. Heroes. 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 They're heroes. They did something what others fear to do. Yeah. They will step over the heads of all obstacles. Means what, although certainly great obstacles may cross the path of progressive devotees, the devotee will simply step over them just as one steps on the stairs of staircase. And thus ascend to Sri Vaikuntha, the blissful abode of God. Они перешагнут через головы всех препятствий. Это означает, хотя, несомненно, огромные препятствия могут встретиться на пути продвигающегося преданного, преданный перешагнет их так же, как перешагивает ступеньку за ступенькой на лестнице, и таким образом зайдет в Шри Вайкунтху, блаженную обитель Господа. Шри Наренга Сама Махарадж once told what all obstacles, use these words, put your feet on the head of obstacles by Radha Krishna Lila Smarana. Shri Naranga Samaharaj. He told to devotees, why are you coming to me and complaining of your problems? I gave you the method how to put your feet on the heads of all problems. By Smarana of Radha Krishna Lila. То есть однажды Шрила Наренга Самахарадж, отвечая на вопросы преданных, сказал, почему мне жалуетесь? Я же дал вам способ, как поставить стопы на голову всех проблем, просто памятуя игры Радха Кришны.
we don't understand. This is our problem. Шри Гурудев говорит, мы не понимаем эту проблему. We want to be in the problem. Нам нравится быть в проблемах. I realize in my life. Это то, что я осознал в своей жизни. In other words, да, дорогие преданные, если у вас возникли по ходу чтения вопросы или что-то хотите добавить, делайте это. Yeah, dear devotees, if during reading you have got question or you desire to share, please do it. Kishori will be. Yeah, Kishori is here. In other words, if there is the devotees fall down, he will greatly repent within his mind, and resultant feelings of humility, anxiety, and eagerness will help him to attain the great mercy of the Lord, and thus become blessed. Другими словами, если преданный падает, то он очень сильно будет скорбеть в своем уме. В результате чувства смирения, беспокойства и решимости помогут ему достичь огромной милости Господа и таким образом получить благословение. Experience in the bhajana of Radha-dasa is inevitable. Опыт в бхаджане Радха-даси неизбежен. What is it? Experience? Means not avoidable. This experience will come. Yeah. In bhajana. What? Experience of Radha-dasi. Yeah. Not very hard. Okay. It's too hard. It is as if maidservant hears Swamini calling her. Подобно тому, как если бы служанка слушала, как Свамини зовет ее. It is as if the voice of Swamini, whose heart is most soft out of compassion, is anointed with the nectar of love, then she calls her maidservant. Так же звучит голос Свамини, чье сердце наиболее мягкое от сострадания и умощено нектаром любви в то время, когда она зовет свою служанку. This is not attainable through a small amount of fortune. Этого нельзя достичь через малое количество удачи. Then such transcendental visions, spurtis, becomes very vivid. It is as if it is all really happening. Этого нельзя достичь через малое количество удачи, когда такие трансцендентные видения в спурте становятся очень явными, то кажется, что все реально происходит перед глазами. And then the vision vanishes. A devotee laments in heart-tending way, becoming totally overwhelmed. Но когда видение исчезает, преданный скорбит в сердце трепещущим образом, полностью переполнившись чувствами. In this way, an unbroken stream of relish goes on during visions and as well as after the disappearance of those visions.
Таким образом, непрерывный поток наслаждения продолжается во время видений и также во время исчезновения этих видений. Meeting inspiration. Both have blissful nature. Stop. Встреча и разлука, духовная встреча и разлука, оба состояния имеют блаженную природу. Once Shri Maharaj gave evidence for this. He told, if separation, just pain, why who came to hear Ramayana from Valmiki, Lava and Kusha, sons of Rama, and they was late, why next day they came earlier to sit just in front, to cry more, if it just pain? Однажды Шанарнга Самарадж по этому поводу сказал, если разлука, лишь боль, то почему те, кто находились слушать Лаву и Кушу с Нави Рамой, когда они пели Рамаяну, и все плакали, они, если они опоздали и так оказались на окраине аудитории, почему они не приходили пораньше, чтобы сесть поближе, чтобы больше плакать? Если это только страдания. In this way, the relic of practicing devotee sadhana is also not small. Наслаждений практикующего садхана также немало. But an offender like me is deprived of this relish. Но такой оскорбитель, как я, утратил это наслаждение. I am chanting because I have a certain quota, but I don't taste the nectar of the holy name. Я воспеваю только лишь потому, что у меня установлена определенная квота, но я не испытываю нектар святого имени. Why should my bhajana be finished after I have completed my quota? Почему же мой бхаджан должен заканчиваться после того, как я завершил свою квоту? The quota should be depend on the relish. What is desirable? Эта квота должна зависеть от наслаждения. Этого необходимо желать. То есть количество повторяемого стоимости имени определяется не установкой, а такой каждый день столько технической установки, столько какое-то количество кругов на четках, а естественным желанием, вкусом при повторении. This means the quota is not just the question of technical question, like it's my vow to chant every day such quality, such quantities of rounds on my beats, but it's a question of my taste. The devotee should have a natural love for his bhajana, just as materialist has a natural love for his wife, children and money. Преданный должен обладать естественной любовью к своему бхаджану, так же, как материалист имеет естественную любовь к своей жене, детям и деньгам. It's called raga. Because it's natural object of attachment, and person, materialist person, naturally thinking about wife, children, and mommy. Это естественный объект привязанности для материалиста. То есть он будет думать о своей жене, о своих детях и о деньгах. Не нужно себя заставлять, естественно. Вот почему Шрила Назарджи Махарадж приводит пример, то есть тоже очень естественно.
Я повторю, поэтому снова это место. The devotee, I will repeat this sentence again, because it's about natural. The devotee should have a natural love for his bhajan, just as materialist has natural love for his wife, children, and money. Преданный должен обладать естественной любовью к своему бхаджану, так же, как материалист имеет естественную любовь к своей жене, детям и деньгам. Once Shri Narayan Maharaj told, call me Sahaja. Yes, I won't be Sahaja. Sahaja means natural love, who was born with love. Однажды Шри Нарайан Госвами Махарадж сказал, многие меня называют сахаджи. Да, я хочу быть сахаджи, потому что сахаджи означает естественная любовь. Like, потом тому, как Рупа Госвами. Про Рупа Госвами Сварупа Дамодар написал, что он сахаджи. Сварупа Дамодар wrote about Рупа Госвами, but he is сахаджи. He has natural love. His mom's idea is different, but reality is meaningless. Шри Гурудев сказал, что есть такая вот сахаджи, то есть естественность в преданном служении, в любви, а есть прокрита сахаджи, то есть когда человек имитирует духовное. Прокрита сахаджи. Прокрита приводит пример, что значит прокрита сахаджи. Он говорит, что когда, например, мужчина думает, он Кришна, а женщина думает, что она рад. И они пытаются имитировать их любовь. This is imitating. Not to the Krishna, Radha. I do like that. This is what it's saying. This is very dangerous. When we do like this, we are noble. Шри Гурудев говорит, что такая сахаджи очень опасна, и она приводит в тупик. India many Mayapur. Now we give many UFC practices. Mayapur. Now Шри Гурудев говорит, что такой вид сахаджи можно встретить очень много вариантов такого в Майпуре на Лагбиде. Вот именно прокрита сахаджи. Прокрита означает материально. The heart should be filled with eagerness. He should wander around crying out, "Where are you, Radharani?" Сердце должно быть наполнено жадностью. Он должен скитаться вокруг, взывая и плача. Где же ты, Радарани? It's also remind me how once Shri Narayana Samaraj explained what does mean sadhana. Это мне напоминает, как однажды Шри Нарайан Самарадж объяснил, что такое садхана. He explained Шадгасами Махавихвалов, his words, Махавихвалов, is mean big fire of separation. They was feeling big fire of separation for Radharani. Когда он подошел под дошел до конца этой аштаки, Шадгасами аштаки, там были такие слова Махавихвало. Там как же там в этом стихе Шрима Сачарья поет, что они, шесть гасами, они ходили повсюду во Враджи и звали, где вы? Рада, Кришна, Лалита, Вишака. Может, сейчас на берегу Ямуны, может, у склона Гавардхана. In this verse,
Sad Goswami, they roaming everywhere in Raj and crying in separation and calling, where you Radha, where you Krishna, where you Ladita, Vishaka? Maybe you're now at Yamuna, or maybe close to Govardhan Hill. And there was this Mahavihvala, great feeling of separation. And then Shunagarasa Maharaj came to this world, Mahavihvala, his voice was choked. And he just started to cry. Usually he's controlling his sense so much, emotion, not showing anything. But in this moment, he just crying. And after some minutes, he controlled himself and told, this is sudden. Однажды, то есть вот в этом стихе говорится, что шесть Госвами, они бродили так по Вриндавану, в великой разлуке, называли, где вы, рад, где вы, может, сейчас вы на берегу Ямуны или Ускона Говардхана. И они, это происходило с великим чувством разлуки. Вот. И когда он прочел эти слова с великим чувством разлуки, Махавихвало, его голос прервался, он стал плакать. Обычно Шрила Нарайан Госвами Махарадж не выказывал своих чувств. Но в этот момент он стал плакать. Это длилось достаточно продолжительно, несколько минут. Когда он вновь совладал своими чувствами, он сказал мягким голосом, нежным словом, это садхана. Это садхана. The Taraka Brahmanama, transcendental, severe holy name, Hare Krishna, is in eight vocative case. Тарака Брахма Нама означает трансцендентное святое имя, которое дарует спасение. А ничего про восьмое, про восьмое этот падеж. Харе Кришна произносится в восьмом звательном падеже. Mm-hmm. Ну, хе, то есть. Mm-hmm. Хе, Рабхи. The Lord should be called wholeheartedly by chanting these names. Господу необходимо взывать чистосердечно воспевая эти имена, так же как, да, это было? Just as mother is called for by lost child. Господу необходимо взывать чистосердечно воспевая эти имена, так же как маму зовет потерявшийся ребенок. Or as a husband is called for by his chest and loving wife when he is abroad. Или так как целомудренная любящая жена зовет своего мужа, когда он уехал. I am your maid servant, but I have never seen you. Я твоя служанка, но я еще не видела тебя. Where you are? Where are you? In which kunja? Or behind which tree are you hiding? Где же ты? В какой кунже? За каким деревом скрываешься? Please show yourself to me once. Пожалуйста, появись передо мной сейчас. Save my life by revealing yourself. Спаси мою жизнь, проявив себя. Look, I'm dying. Посмотри, я умираю. Please cast a merciful glance on me. Пожалуйста, брось на меня милостивый взгляд. My life can only be saved if you kindly show me your sweet self with Madana Mohana and your sakis standing in the shade of which elden tree on the bank of Radha Kunda. Моя жизнь может быть спасена лишь, если ты милостиво покажешь свою сладость с Мадана Моханом. И твои места отнимания на берегу Радха Кунды. Шрила Рагунат Дас Госвами is crying out of separation.
inundating the bank of Radhakunda with his loving tears. Шрила Рагхунатха Дас Госвами плачет из-за разлуки, наполняя своими слезами берег. Suddenly a transcendental vision comes to him. Внезапно трансцендентное видение приходит к нему. Свамини calls him in a spiritual revelation. Свамини зовет его в своем духовном откровении. Tulsi, how sweetly is she calling? Свамини зовет ее. Tulsi. Her voice is like a stream of nectar that cools off Tulsi's heart that is afflicted by separation. Как же сладостно она зовет. Ее голос подобен потоку нектара, который охлаждает пылающее сердце Тулоси, пронзенное разлукой. Then Tulsi looks around and she sees Swamini standing before her. Когда Тулоси оглядывается, то замечает, что Свамини стоит перед ней. How many tears of compassion are streaming from her eyes that are illuminated by Mahabhava as she calls her maidservant this tender heart filled with compassion and a voice anointed with the nectar of love. Как много слез сострадания исходит из ее глаз, которые освящены Махабхавой, когда она зовет свою служанку с мягким сердцем, наполненным состраданием и голосом, мощным нектаром любви. That honey, sweet voice of Swamini is like the nectar of hope that Tulsi has carried in her heart for so long. Этот медовый, сладостный голос Свамини подобен нектару надежды, которую Тулси несет в своем сердце уже так долго. Tell me, Tulsi, why do you want to see only me? Скажи мне, Тулси, почему ты хочешь увидеть только лишь меня? Шривадас in his spiritual absorption gives the answer in this verse. Шрила Рагхунатха в своем духовном видении дает ответ в этом стихе. О Свамини, ever since I met this Shri Rupa Manjari, who is your merciful gift and who has opened my eyes by touching me, how to serve you. I will read again. O Swamini, ever since I met this Shri Rupa Manjari, who is your merciful gift and who has opened my eyes by teaching me how to serve you. I have desired to see the red lark on your lotus feet, lotus-like feet. Шрила Рагхунатха в своем духовном видении дает ответ в этом стихе. О Свамини, с того момента, когда я встретила эту Шри Рупу Манджари, которая является твоим милостивым даром, которая открыла мои глаза и обучила меня искусству служения тебе, с тех пор я пожелала увидеть красную краску на твоих лотосоподобных стопах. Шримати Рупа Манджари is a personification of mellow of service, and she is leader of all maid service. Шримати Рупа Манджари является олицетворением вкуса служения, и она лидер всех служанок Радхики. She has a most intimate friendship with Tulsi Manjari. Она очень близко дружит с Тулси Манджари.
remember how Shivaran Goswami Maharaj explained to Shimarani Didi about this Seva Kunsta Kujan for Manjaris. After some time, he changed the position of Manjaris against the composition. It was some composition, but he changed. Я помню, как однажды Шиванаранга Госвами Махарадж изменил положение картин, вот эти известные картины, пять картин, Севакунш Тхакурджи. Рада Кришна сидят на асане и четыре манджари. Вот. Он нарушил композицию, но переставив манджари. And he explained why. He told what most important, their relationship. Rupa Manjari and Tulsi Manjari. And Raman Manjari and Vinoda Manjari. They must look in, on each other. They looking. And by looking, they coming to idea what they do, how they serving. It's they, how to say, conversation with glance. То есть Шилы Нарен Марадж объяснил, что композиция здесь вторична. Важно то, что Рупа Манджари смотрит на Шимати Тулуси Манджари, подруги, так же, как и Шимати Рамана Манджари и Шимати Винода Манджари. Вот. Они смотрят друг на друга. Это их Шила Бхакти Праджан Кешова Сама. Они смотрят друг на друга, и в этот момент происходит их обмен, их любовный обмен в служении Шимати Радхи. Before it was some composition, Rup Manjari and Rati Manjari staying just before entrance to the Nivrit Nikunja. In Shinarina Samaraj changed the position of Rup Manjari and Rati Manjari. And what is the position now? He changed in such a way what they're looking to each other. He told it's more important than this composition. Because they are very close. In service, they are very close and they're looking on each other. As an hour. They in front of Kunja entrance, they are Radha and Mohan inside. They in this moment they're not looking by eyes on Radharani. In this moment, they're looking on each other. It's what was just read. What Rupa for Shrimati Rupa Manjari, Shrimati Tulsi Manjari is very dear. In this Sva Sankalpa. In his Sva Sankalpa. Prakasha Stotram, Shridas Goswami shows the desire to learn experience in all kinds of devotional service from the eight girlfriends of Sri Radhika, Ashtasakhi. But the prayers themselves, particularly the prayers for the divine couples confidential service are personally directed to Shrimati Rupa Manjari's lotus feet. Своей Сванкалпа Пракаша Стотрам Шридаса Госвами указывает на желание изучить искусство всего разнообразия преданного служения от восьми подружек Радхики, от Аштасаки. Но сами молитвы, в частности, о сокровенном служении божественной чите, лично направлены к лотосным стопам Шримати Рупа Манджари. О Сакхи Рупа Манджари. Then the divine Kapa completes the erotic battle in the Cupid assembly
their bodies meet in sleep. Then will I, on their order, quickly approach them and eagerly serve them by moving a fan of flowers. О, Саки, Рупа Манджари! Когда божественная чета завершит свое эротическое сражение в собрании купидонов, их тела встретят сон. Когда же я, по их указанию, быстро приближусь к ним и искусно начну служить им, обмахивая их веером из цветов? О, Moon-Faced Girl! Then the divine couple become eager for the lovemaking once more O moon-faced girl, then the divine couple becomes eager for lovemaking once more on their bed of flowers in Kunja full of human beings. Will I be able to please them by blissfully preparing garlands, kunkuma, honey, wine, and betel leaves for them? О, луналикая девушка! Когда божественная чета таким образом исполнится желанием испить любви друг друга снова, на своем ложе из цветов кунжи, наполненной жужжащими шмелями, буду ли я способна удовлетворить их, блаженно подготавливая гирлянду, кункуму, хмельной мед и листья бетеля? In his Prarthana Giti, Srila Narottam Das Thakur has described how the practicing devotee who attains perfection in his maid servanthood is introduced to the divine couple by Sri Rupa Manjari. В своей Прартханагите Шрила Наротам Дас Такур описал, как такого практикующего преданного, достигшего совершенства в своем служении, Садана Сита Кинкари, Шри Рупа Манджари представляет божественной чете. When will my master, Lakanath Goswami, take me alone with and submit me to Shri Rupa Goswami on Manjari's lotus feet? Когда же мой господин Lakanath Goswami возьмет меня с собой и предложит меня Шри Рупа, лотосным стопам Шри Рупа Манджари? When will that blessed moment come, then Shri Rupa Manjari will look at me and call me this new maid servant quickly ordered me. O Dasi, come here. Quickly get the paraphernalia of your service. Когда же наступит этот благословенный момент, когда Шри Рупа Манджари посмотрит на меня и объявит: «Это новая служанка», и быстро даст указание мне: «О, Дасу, подойди сюда. Быстро же возьми параферналии для своего служения». My heart will be filled with joy when she orders me like this, and I will do my service with a pure heart. Мое сердце наполнится радостью, когда она попросит меня таким образом. Я буду исполнять свое служение с чистым сердцем. I will keep
My parfinale for service on jewel plate fill up a golden pitcher they sent into water and quickly come before Radha and Krishna. And will Narottama Das attain that state? Буду хранить свои параферналии для служения на украшенном драгоценными камнями подносе. Наполни золотой кувшин благоуханной водой и быстро предстану перед Радой и Моханом. Когда же Narottama Das достигнет такой удачи? I will shyly stand behind Shri Rupa as Radha and Krishna look at me again, smile and ask Rupa these kind hearts. O Rupa, where did you get this new maid servant? Я буду застенчиво стоять позади Шри Рупы, в то время, когда Шри Рада и Мохан посмотрят на меня, снова улыбнутся и спросят Рупу добрыми голосами. О, Рупа, где ты нашла эту новую служанку? Hearing the inquiry, Shri Rupa Manjari then tells them, Manjulani Manjari, the spiritual name of Shri Lakanath Goswami, has given me this maid servant to bring her before you. Услышав их вопрос, Шри Рупа Манджари затем ответит. Манджулани Манджари, духовное имя Манджулани Манджари, духовное имя Шри Лаканатхи Даса Госвами. Рупа Манджари ответит. Манджулани Манджари передала мне эту служанку, чтобы я могла показать ее вам. Knowing her to be very humble, I kept her there to serve you. Зная ее очень смиренный характер, я предлагаю ее вам, чтобы она могла служить вам. After telling them this directly, she will engage Narottama Das in their service. Сказав им это непосредственно, она займет Narottama Das в себе. In this way, the chief maid servants of Shri Radha, Srimati Rupa Manjari, descend to earth along with Shri Chaitanya Mahaprabhu in the age of Kali in form of Srila Rupa Goswami to preach message about the rasika pastimes of Vrindavana that had become lost in due to course of time. Таким образом, главная служанка Шри Радхи Шримати Рупа Манджари снизошла на землю вместе со Шри Чайтаньей Махапрабху в век Кали в роли Шилы Рупы Госвами, чтобы проповедовать послания расичных времяпровождений во Вриндаване, которые были утрачены с течением времени. Шрила Нартам Дас Такур Синс. These two saints revealed all days of love and devotion in their own books. Шрила Нартам Дас поет. Эти два святых раскрыли все виды любовной преданности в своих книгах. By hearing these topics, the heart floats in ecstatic love, and one takes shelter of the Madhura Rasa, amorous mellow. Слушая эти повествования, сердце начинает порхать в экстатической любви, и эта личность принимает прибежище в Мадхуре Расе, в любовном вкусе. They revealed the love of the adolescent pair of Vrindavana, which is pure as gold, molten, and 100,000 times. Они раскрыли любовь цветущей юной пары Вриндавана, любовь, которая чище золота, переплавленного сотни тысяч раз. All glories to Rupa and Sanatana. Please give me this treasure of love. I will wear this gift like a jewel necklace around my neck. Вся слава Рупе и Санатане. Пожалуйста, даруйте мне это сокровище любви. Я
носить этот дар подобно драгоценному ожерелью вокруг своей шеи. Шрила Рупа Госвами has given the world's sublime scientific rasa scriptures, books like Bhakti Rasamrita Sindhu and Ujjvala Nilaman, in which he taught the practicing devotees the truth about rasa, spiritual flavors, prema, love of God, and sadhana, devotional practice. So that some fortune practitioners has been able to enter in the truth of Godhead. Шрила Рупа Госвами даровал миру возвышенное научное описание расы в книгах, подобных Бхакти Расамрита Синдху и Ужвала Ниламани, где он обучает практикующих преданных истинам расы, духовных вкусов, премы, любви к Богу и садхане, практики, так, чтобы удачливые практикующие были способны войти в сокровенные истины Бога. He has also written prayers, praises, poetry, and theater plays in which he revealed the spiritual flavors of Radha and Krishna's pastimes and the mood of their maidservants, Manjari Bhava. Он также написал молитвы, прославления, поэзию, пьесы, в которых он раскрыл духовные вкусы времяпровождения Радхи и Мохана и настроение их служанок, Манджари Бхава. Шри Рамананда Рай, the foremost of Rasika devotees in the world, first read these masterpieces. Masterpieces of Шри Чайтанья Махапрабху near the cottage of Srila Haridas Thakur at Puri. Шрила Рамананда Рай, самый выдающийся из расика преданных в этом мире, сперва прочитал эти шедевры Шри Чайтанья Махапрабху возле хижины Шрила Харидаса Такура в Пури. In Chaitanya Charitamrita, Shri Krishna Das Kaviraj writes, Читаем Чаритамриту Шрила Кришнадас Кавирадж пишет. Hearing this, Рамананда Рай submitted to the Lord's lotus feet. I praise the poetry of Rupa with thousands mouths. Слушая это, Рамананда Рай приложил лотосным стопам Господа следующее прославление. Я прославляю поэзию Рупы тысячу уст. This is not poetry. It is stream of nectar. Это не поэзия, это поток нектара. It contains all definitions of drama and the quintessence of all philosophical conclusions. Она содержит все элементы пьесы и является квинтэссенцией всех философских заключений. These wonderful descriptions shows his loving experience, and then the ears hear it. They become dizzy of ecstatic love. Эти удивительные описания показывают его любовное искусство. Когда уши слушаются, то опьяняются экстатической любовью. Without your power, no ordinary living being can speak like this. Без твоего могущества ни одно обычное живое существо не может сказать таким образом. I suppose you are empowering him to speak like that. Я полагаю, что ты уполномочил его говорить таким образом. The Lord later personally confirmed that Srila Ramananda Rai was not mistaken. Господь позже лично подтвердил, что Шрила Рамананда Рай не ошибался. The Lord said, when I met him in Prayaga,
My mind was pleased with his qualities. Господь сказал, когда я встретил его в Праяге, в Аллахабаде, мой ум был удовлетворен его качествами. I'm very pleased with his quality, with all its embellishments. Without such poetry, where can be no preaching of rasa? Я очень доволен его поэзией, со всеми ее украшениями. Без такой поэзии не может быть проповеди расы. Да, когда же появится на русском языке тоже все это поэзия? Потому что поэзия передает эту эмоцию очень сильно. I told what when will they come when we will read poetry in our own language, because poetry has so much emotion, transferred so much emotion. Everyone should be merciful to him and bless him with this boon. With this boon, let him always describe the prema rasa of Raja Diva. Каждый должен быть милостив к нему и благословить его даром. Пусть он всегда описывает према расу Раджа Дивы. Tulsi tells Swamini, it was by Rupa Manjari's grace that I am now fixed in your service. Sheshes. And now I desire to see the red log on your lotus-like lotus soles. Tulsi говорит Свамини, благодаря милости Рупа Манджари, я утвердилась в служении тебе, и теперь желаю увидеть красную пыль на подошвах твоих лотосных стоп. And not just seeing some Bidriksha, completely seeing. То есть вот тут it's written here, not just seeing, but completely seeing. Я не просто лишь желаю увидеть сам Бидрикша, а полностью увидеть. And then can I admire that red log more than when it shines on the blackish background. Когда я смогу восхититься этой красной краской больше всего, когда она будет сиять на темноватой поверхности. It would be very sweet if your red lock would perk on Shyama's blackish chest. Было бы очень сладостно, если бы твоя красная пудра отпечаталась бы на темноватой груди Шьямы. I want to see your lover's eagerness to color his chest so beautifully with this luck. Я хочу видеть, что твоя любовная жажда окрасила его грудь очаровательной пудрой. I don't want to see only you. I also like to see your Shyama, if he is your. Я не хочу видеть лишь тебя одну. Я хочу также видеть твоего Шьяму, поскольку он твой. Alone, I'm not really eager to see Shyama on the strange of having taken shelter of your lotus feet. Хотя, в действительности, я не желаю видеть Шьяму одного, поскольку я приняла прибежище в своих лотосных стоп. Тем не менее, я автоматически буду видеть его также. I will automatically still get to see him also. Тем не менее, я автоматически буду его видеть также. Radhika charana renu bhushna kariya tan anayasa padigiridhari brahmati chandrika. When you decorate your body with Sri Radhika's food dust, you will easily get giridhari. Стих из Брахмати Чандрики. Когда ты украсишь свое тело пылью со стоп Шри Радхики, то с легкостью обретешь гиридхари.
This is eternal meaning of the word samdhidrikshan. Это является внутренним смыслом слова samdhidrikshan. There is no end to the stream of Raghunatha's visions. Нет конца потоку видений Рагунатха. Shri Rasika Chandra Das Singhin. O Queen of Vrindavana, hear me. Ever since Shri Rupa Manjari engaged me in your devotional service here in Vraj, mercifully glancing at the maid servant with her two eyes, my thirst to see the splendid love on your lotus feet greatly increased. Целый абзац пропущен. Да. Шрила Расика Чандра Дас поет. О, царица Вриндавана, слышь меня. С тех пор, как Шри Рупа Манджари заняла меня в преданном служении тебе, здесь, во Врадже, с тех пор, как Шрила Рупа Манджари заняла меня преданным служением тебе здесь, во Врадже, по милости вы же взгляни на эту служанку своими глазами. Поскольку моя жажда видеть сияющую пыль на твоих лотосных стопах сильно увеличилась. When I see the luck marks on your foot soles, I find even more bliss than when I see the beautiful form of Shyama, which is much less within the three worlds. Когда я увижу пыль твоих лотосных стоп, то обрету еще больше блаженства, чем когда увижу очаровательную форму Шьямы, которая несравнима во всех трех мирах. На этом заканчивается комментарий к 14 стиху Шривила Саманджали. Комментарий Шривила Саманджали. Вопросов не было, ответов не было, таких прямых. Но можете прийти какие-то ответы по объяснению, что Гурдева и чтение комментария надо свободить. Рады. Dear devotees, do not ask questions. Shri Gurudev not give direct answers, but maybe by his explanations or by reading commentary of Anas Babaji Maharaj, you receive some inspirational answers. Rade, rade. Я грустна, потому что я хотела услышать твои комментарии прямо матом. Может быть, знаешь, у меня какой вопрос? Вот в стихе говорилось о баджане, да, о повторении святого имени, что вот оно не должно быть каким-то механистичным и прочее. И вот мне очень интересно, как во Вриндаване, что ты чувствуешь, чем-то это отличается от твоей практики, твоего баджана, твоей саданы. И, да, может быть, чем-то ты поделишься, если это возможно, на такой широкий круг. Радуй. Ну, пока Вриндаван тут разбирают препятствия. Гвинда Махинди также пили на английский. Говори только погромче, ничего не слышно. Это сложно. Я с микрофоном в руке, но это сложный вопрос. Он как будто бы немножко стыдный для меня, потому что, наверное, многое накопилось нехорошего для баджана перед приездом сюда. И вот Вриндаван убирает это. Но очень быстро убирает, очень стремительно и очень тяжело для эго. Вот. Гурудаш также способствует быстрому очищению этих вещей. Рада Чаран, думаю, такой же проходит квест здесь. Гвинда Махини, пожалуйста, перейдите свой вопрос до преданных на английский. I asked Prema Madhuri about her bhajan, about her sadhana, about her holy name in Vrindavana and how it is differs from what she was doing in Russia. The verse was about this also, about how we chant the holy name and what we should feel
And that it should not be just mechanically, that it should be filled with feelings and filled with some emotions, not just some round. And she is answering that for her it's very difficult, actually, question, because she's saying that in Russia, maybe some wanted things were collected. So now she's feeling that like some cleanse is going on in Vrindavana, but it's going very fast and not so easy. And Gurudev is helping to make this process more fast and, I don't know, nice. And my experience same. And I could not say what nothing is happening. Yes, happening. Mercy coming, but so much how to say, clear understanding, vision, and feeling how much obstacles inside and feelings unbearable, not possible to tolerate more these obstacles. How to overcome the obstacles? Это надо бояться спрашивать, как преодолеть препятствие. Я говорю, так утомился. How to get money? Какая проблема? At least by lying down in direction of object. Who can do that? Какой-то еще добавить. Что Шилгор Гавинда Махарадж объяснял, что наше материальное желание, подобно козлам саду, стоит с ножом для жертвоприношений и перерезает горло этим козлам. И что это за нож? Это такие тяжелые для нас неприятные слова. Чистая измыть. И это очень больно для эго, но это очень быстрая операция. Это то, что делает Гурудев с нами здесь. Гринда Махини, можете перевести этот момент? Эмма Мадхури is saying that Шрила Гургавинда Свами, he used to say that our material desires are like goats, a lot of goats. And Gurudev is like someone who is standing with a sharp knife, sacrificial knife, and he is like cutting the throats of those goats. And these unwanted desires goes away very fast because this sharp knife is his sharp words. It's his chastisement. So the process is not so pleasant, but it's very effective and very fast. Ради